Приходят дедушки друзья, приходят в день победы. Люблю подолгу слушать я их песни и беседы. Я не прошу их повторять рассказов сокровенных, ведь повторять опять терять товарищей военных, которых ищут до сих пор награды боевые. Один сержант, другой майор, а больше рядовые. Я не прошу их каждый год рассказывать сначала о том, как армия вперед с потерями шагала, о том, какая там пальба, как сердце метят пули. Война, вздохнут они, война. А помнишь, как в июле? Я просто рядышком сижу, но кажется порой, что это я в прицел гляжу, что я готовлюсь к бою, что те, кто письма пишут мне, уже не ждут ответа, что даже лето на войне совсем другое лето. Приходят дедушки, друзья, отпраздновать победу. Все меньше их, но верю я, они придут, приедут.